Ребят, всем привет! Сегодня 14 апреля. Продолжаем нашу рубрику «Пасека с нуля». И вот сегодня я хочу вам показать, как изготовить ловушку. Ловушку для раев. Вот, э, вот это вот одна из таких ловушек. Наверное, самая удачная. Вот, кто хочет, может посмотреть. У меня там на канале есть видео, где я делаю там сравнительную характеристику своих ловушек. У меня там их несколько типов. Вот, и, в общем, сегодня будем изготавливать вот именно такую ловушку. На мой взгляд, самая удачная. Она шестирамочная, сделанная под рамку рута. Вот. Что хотел бы сказать. Значит, материалы, которые используются для изготовления этой ловушки, это самый бросовый материал, который можно найти там даже на свалке. Обычно я использую какие-то там палеты, поддоны. Вот здесь в данном случае, вот видите, где-то 10-миллиметровая фанера, тут 6-7 миллиметров фанера. Ну и как каркас будем делать из тех же поддонов, то есть из досточек, которые используются для поддонов. Вот, то есть в принципе такой вот материал может каждый себе достать. То есть он валяется, можно сказать, на помойках. Вот, для того, чтобы изготовить, вам там понадобится, ну, за что вам реально придется заплатить, это, наверное, за шурупы, там, я не знаю, что еще, скрепочки, ну, вот такая всякая фурнитура, вот, хотя можно и без этого всего обойтись. Вот, ну, а все остальное, это, опять же, там все всякие железочки, вот это все, это тоже можно найти, или там с какой-то куска жести вырезать. В общем, никаких проблем здесь нет. Что еще хотел сказать, ребята? Значит, в прошлом году я поймал порядка 25 раев, там разной силы, ну, считаем в общее количество. То есть есть матка, есть пчела, значит, считаем, что это рой. Там просто некоторые были просто смешные раи, там буквально на полрамки. Вот, но тем не менее. Вот, и я просто вот как бы по своим наблюдениям вот, прям утверждаю, что, ну, в моем случае, количество раев зависит от количества ловушек. Соответственно, если у вас будет там много ловушек, то шанс, что вы наловите себе раев, будет большим. То есть, как я уже сказал, что я использовал где-то 35, там 37 ловушек, ну и 25 раев я поймал. Ну, статистика прошлых лет, она мне говорит, что порядка где-то 50% от общего числа они срабатывают. Там, ну, понятно, некоторые не по несколько раз срабатывают ловушки. Это есть место удачное, проходное, то там как бы бывает и по 3 роя заходят на одном и том же месте. Вот. Ну, в принципе, все, что хотел, так вот вступительное слово я вам рассказал о ловушке. Ну и теперь будем приступать к изготовлению. Еще один такой момент. Мы уже давно бы должны были в нашей рубрике «Пасека с нуля» посмотреть видео с пасеки. Как раз я хотел, у меня было запланировано видео, где я хочу показать вам, ребята, вот, если вдруг кто-то захотел приобрести семейку, там, то есть не ловить рой, а пойти приобрести у пчеловода. Я вот хотел просто рассказать, на что бы я обращал внимание при покупке. Но, к сожалению, у нас сейчас очень плохая погода стоит, то есть постоянные ветра, постоянные там снег, град, ну, в общем, такая не очень приятная погода. Вот, соответственно, в такую погоду я не хочу лезть в улье, там толком ничего не увидеть, а пчел лишний раз тоже трамбировать и злить не хочу. Вот. Так что у нас это видео запланировано в ближайшее время, как только у нас погода наладится, я его обязательно сделаю. Вот. Ну, а сейчас приступаем к изготовлению вот такой вот ловушки. Так, ну и начнем, ребята, мы изготавливать наши ловушки вот с этих вот боковых частей. Значит, и размер у нас будет 450 миллиметров, ребят, на 315 миллиметров. Это в моем случае. Ну, у вас это будет зависеть, ребята, от ширины вашей рамки. То есть подгоняйте под свою рамку, отнимайте, в смысле добавляйте еще вот эти вот боковые стеночки, какой они у вас будут толщины. Оставляйте там зазор небольшой, там 2-3 миллиметра, чтобы рамочка спокойно могла ходить здесь. Вот, и после этого распиливаем. То есть выставляем на станке, выставляем этот размер. Вот, и будем пилить.
Так, вот у нас получились такие вот 6 заготовочек, ребят. Вот, теперь мы будем делать боковушечки. Значит, тот же самый размер у нас 31,5 сантиметра. И по ширине будет 220 миллиметров, ребят. Так, ребята, вот что у нас должно получиться. То есть вот у нас 6 таких заготовочек и 6 таких заготовочек. Это у нас боковушки и торцевые части. И сейчас мы приступаем к изготовлению вот этих вот брусочков, ребята. Они у нас будут такой же длины, как и, собственно, наша вот эта фанерка боковая. То есть 220 миллиметров. И будем мы делать их из палетов. То есть сейчас мы берем палетную доску, неважно какой ширины. Ну вот просто, и даже толщины неважно какой, просто отрезаем от нее 220 миллиметров от доски. И потом будем распускать на брусочки. Значит, по количеству нам на 3 комплекта надо будет 12 штук таких брусочков. Ну и вот нашел, у меня валялись такие вот уже обрезки. Вот они вполне себе подойдут. Вот, и для удобства, ребята, я вот так на торцовке, видите, поставил себе линию 220 миллиметров. Все, теперь просто подвожу. Вот, и все, уже у меня размер готовый, отпиливаю. Все, ну процесс показывать не буду, все это прекрасно видят и понимают, как это делается. Давайте, поехали. Ну вот, напилил я эти размер 220 миллиметров досточки. Вот, и теперь, ребята, выставляем на распилочном нашем столе ширину где-то 20 миллиметров. И будем распускать вот эти досточки на брусочки. Вот так у нас должно получиться, ребят. Так, ребята, далее, значит, смотрите, вот это расстояние у нас где-то 20-25 миллиметров. Я сделаю немножко проще. Я возьму вот так вот две дощечки, они у нас по 20 миллиметров шириной, ну там плюс-минус, может быть, чуть-чуть даже больше. Вот, здесь выставляю две вот так вот дощечки, одну дощечку сюда, вот, из тех, которые мы напилили. И теперь замеряем вот это расстояние, оно у нас получается, короче, если так все тут ровно выставить, где-то 250 миллиметров, ребята. Значит, сейчас мы делаем тоже 12 штук, такие вот планочки, 250 миллиметров длиной. Так, ребята, вот такие у нас получаются брусочки. Еще раз напомню, 250 миллиметров они у нас. И дальше я тут просто выложил, пока что еще не приковачивал. В общем, нам вот надо вот такую конструкцию сделать. То есть вот эти вот 4 брусочка надо прилепить вот к этой торцевой стороне. Я буду это делать с помощью пневматического пистолета и скобок, ребята. Так, я сказал, что буду делать с помощью пневматического пистолета, но я просто обнаружил, что у меня закончились скобки для пневматического пистолета. Поэтому буду пользоваться вот таким вот электрическим. В принципе, делает то же самое, но просто не всегда добивает скрепки. Так что надо будет воспользоваться молотком, если что. Все, приступаем, ребят. Вот так у нас должно получиться, ребята. Аналогично делаем со всеми остальными заготовками. Ну вот, собственно, каких-то там 15 минут. И вот такие у нас получились заготовочки, ребята. Вот. И сейчас мы начинаем уже сколачивать как бы сам корпус. То есть сейчас мы вот все 4 части, то есть 2
торцевых части и две вот этих боковушечки. Мы их будем сколачивать вместе. Вот. То есть так вот подгоняем, выставляем и пробиваем теми же скобами, ребят. Так, ну и собственно, ребята, после сборки вот так будет выглядеть наша ловушка. Значит, обязательно, ребята, возьмите свою рамку и просто проверьте, как она здесь сидит. То есть, видите, у меня тут зазоры остались где-то, может, миллиметра там 2-3 миллиметра. Это вполне достаточно. Все, проверили. И аналогично делаем, ребята, со всеми заготовками, которые у нас остались. То есть у нас 3 комплекта, вот еще 2 комплекта я сейчас также соберу. Вот что у нас должно получиться. Вот такие 3 коробочки. Вот сейчас я их перевернул вверх тормашками. И вот давайте промеряем расстояние между этими брусочками. Значит, здесь у меня получается где-то 397-398 миллиметров. Здесь выходит 400 миллиметров. И здесь тоже 400 миллиметров. Видите, небольшая есть разница в размерах. Из-за того, что у нас досточки, которые мы использовали для вот этих брусочков, они были разных толщин. Ну и вот такое небольшое отличие получилось в размерах. Значит, сейчас мы, ребята, делаем брусочки. Вот этих вот размеров, ну, с такой вот длиной, как я говорю. Вот, и будем прибивать их вот к этим частям. Вот, значит, на каждую коробочку у нас по 2 брусочка. Напилил я вот эти брусочки. Вот, теперь мы их приковачиваем вот сюда. Таким вот образом. Все, я думаю, показывать не надо. Все и так понимают, как это делается. Поехали. Значит, вот я закрепил эти брусочки. Все, они уже тут прибиты. И приступаем к изготовлению донышка. Значит, донышко у нас, ребята, будет состоять из 2 частей. И вот это вот как раз кусочек фанерки я взял. Из нее мы сделаем первую часть. Значит, какая тут особенность, ребят? Она будет немножечко выступать. Там расстояние, на которое она будет выступать, вы сами определяете. Я обычно где-то оставляю там 3-4 сантиметра. Вот. И, собственно, этот выступ, он будет служить как прилетной досточкой. То есть вот видите, как здесь сделано. То есть это тоже часть донышка. Вот, так что сейчас я с этого кусочка фанеры, ребята, вырезаю 3 заготовки. Значит, главный размер это ширина. И она у нас равняется 230 миллиметров, ребята. То есть 3 заготовки по 230 миллиметров. Ну, а ширина вот какая есть, такая и будет. То есть тут у меня 24,5 сантиметра. Где-то 245 миллиметров. Все, ребята, выставляю сейчас станочек и отпиливаю. Так, ну и вот я их выпилил, ребят. И теперь смотрите, еще раз покажу. То есть вот чуть-чуть выпускаем вперед и приковачиваем сразу же. Все, вот смотрите, первую половинку мы прибили с вами. Теперь нужна вторая половинка. Почему у меня донышко разделено на 2 части, я думаю, понятно. Ну, кому не понятно, объясню. Я обычно оставляю, ребята, вот такой вот такую щель где-то на 2 пальца. Там плюс-минус, ну, грубо говоря, там около 4 сантиметров оставляю щель для вентиляции. Потом с обратной стороны там подкручивается решеточка. И, в общем, это вентиляция у нас. Для чего она нужна, думаю, тоже понятно. Когда у вас рой заселится, если вы будете перевозить, вот и не будет никакой вентиляции, у вас просто там задохнется этот рой. Поэтому обязательно оставляйте вентиляцию, ребят. Вот у меня вот она реализована здесь на донышке. Вот, ну, сейчас я вам покажу, как это делается. Вот, а пока по-прежнему мы берем сейчас вот кусок фанеры у меня. Вот, опять же, с тем же размером, который у нас уже выставлен на пиле. 230 миллиметров. Отрезаем полосочку. И потом мы уже будем дорезать уже сюда под нужный размер. Все, погнали. Так, ребята, вот отпилил я вот такую заготовочку. Значит, мы ее прикладываем. По ширине она у нас 230, как и вторая половинка. Где-то отмечаем, ну, где-то плюс-минус берем там миллиметров 30 для вот этой щели. Да, и просто ставим меточку. Вот, и теперь выставляем здесь на станке, чтобы отпилить этот размер. Так. Ну, где-то так получается, ребята. Где-то так. Все, запускаем пилу и отпиливаем. Нам надо 3 таких заготовки.
И вот теперь, ребята, аналогичным образом прибиваем эти заготовочки к нашим корпусам. Так, и вот у нас как получилось, ребят. То есть вот такие вот ящички у нас вышли. Вот. И теперь, ребята, мы займемся вот как раз этой решеточкой вентиляционной. У меня вот остаются иногда такие вот обрезочки. Я их использую как раз вот для вот таких вот нужд. Вот тут еще один кусочек у меня тоже валяется. Сейчас вымеряем его, чтобы он сюда вставал у нас красивенько. Все, вырезаем под нужный размер и прикручиваем. Вот такие у меня есть миниатюрные шурупчики. И вот на них я буду прикручивать уже вот эти решеточки. Ребят, прикрутил я наши решетки на 4 шурупа. Вот так это выглядит. Вот. Теперь, ребята, надо просверлить литки. Буду использовать вот такое сверло на 20 миллиметров. Все, и где-то произвольно тут, я не знаю, отступаем. У нас брусочек здесь снизу где-то занимает там сантиметра 2. Вот, ну, то есть выше 2 сантиметров начинаем сверлить, где-то плюс-минус по центру. Там не надо особо вымерять, ребята, это делается на глаз. Все обычно где-то сантиметра 3 беру от прилетной досточки и сверлюсь. Все, поехали. Ну, как-то так, ребят. Аналогично делаем с другими. Ну и на литки, ребята, я прикручиваю вот такие вот заградители. То есть как дверцы такие. Вот продаются они на Алиэкспрессе, стоят очень дешево. Если нет, ребята, любой кусочек пластика просто взяли, вырезали прямоугольничек или еще что-то, просверлили отверстие под шурупчик и сделали как такие воротца. Вот. Все, прикручиваем. Так, ну что, с корпусами мы практически закончили, ребята. Осталось только покрасить. Вот, ну и еще сделать крепление для веревки. Вот, обычные там петельки из той же жести вырезать и прикрутить там на 1-2 шурупа. Вот, давайте переходим теперь к крышкам, а это отставляем в сторону. Так, и давайте, ребята, определимся с размерами нашей крышки. Крышка будет также изготавливаться из такой же фанеры, ребята, и из таких же брусочков, как мы делали корпуса. Вот, поэтому давайте вымерим сначала корпус. Значит, у нас корпус 450 миллиметров на 230 миллиметров. Значит, давайте теперь прикинем, какая же заготовка у нас из фанеры пойдет на крышку. Значит, давайте учитывать, что у нас будет по краям вот так вот брусочки прибиты, как здесь, видите. Вот, а потому мы давайте добавим 2 ширины этих брусочков, так как я их буду выпиливать по 20 миллиметров шириной, тогда мы добавляем 40 миллиметров и еще 5 миллиметров я делаю запас, ну, чтобы она свободно у нас входила, одевалась и снималась. Вот. Даже если у вас там где-то попадет влага, чуть разбухнет, то оно все равно эти 5 миллиметров спокойно будет компенсировать вот это вот разбухание. Значит, еще раз, 450 миллиметров плюс 45 миллиметров. И у нас получается 495 на 230 плюс 45, это 275 миллиметров. То есть 495 на 275 миллиметров. Это будет у нас заготовка фанеры. Находим нужные куски и выпиливаем, ребята. Так, ребята, отпилил я вот такие вот заготовочки. Попалась мне вообще тонкая фанера. Вот видите, я не знаю, сколько тут, миллиметра 3, наверное. Вот, ну, это тоже подойдет у нас, ребята. Сейчас набьется каркас, она будет довольно-таки жесткая. Вот, если надо будет утеплитель, то у нас есть место под рамки. Вот видите, здесь у нас где-то сантиметра 2,5. Рамка обычно где-то 10 миллиметров плечика толщиной. И у нас еще остается где-то там 1,5-2 сантиметра для того, чтобы у нас можно было простелить там какой-то утеплитель. Если захотите, я не ставлю, ребята. Я ставлю только пленку и все. Вот, потому что обычно, когда раи, уже в это время у нас погода хорошая. Вот. То есть вот так это будет выглядеть. Остальная фанера, ребята, вот такого качества, раздолбанная, рассваивающаяся, но ничего страшного тоже в этом нет. Это всего лишь у нас
ловушка, ребята. Эта ловушка должна прослужить там 3-4 сезона. Вот она отработает, она вам принесет раи. И все, потом ее можно списать, либо отремонтировать. Короче, я никогда не заморачиваюсь с этими ловушками вообще. То есть использую самый низкосортный материал для изготовления. Ну и результатом я доволен, ребята. Они ловят раи. Все, погнали, ребята. То есть сейчас мы вот имеем эти заготовки на 3 ловушки и начинаем выпиливать бруски. Нашел я вот такой вот еще такую планочку от поддона. Вот сейчас я распускаю ее на брусочки по 20 миллиметров. Да, и давайте по размерам определимся. Помните, мы уже с вами замеряли. То есть у нас 495, вот даже чуть-чуть больше получилось. Где-то почти 450. 498. 498. Вот, отпиливаем сейчас, делаем 6 заготовок по 498. И потом промеряем между ними, что у нас получится. И сделаем оставшиеся. Так, ну и что, ребята, вот так мы уже приколотили вот эти боковушечки. Теперь вымеряем расстояние между брусочками и дорезаем еще 6 брусочков такого же размера, только по длине они у нас будут 235 миллиметров, ребята. Да, 235 миллиметров. Все, делаем таких 6 штучек и тоже их прибиваем. Все, вот на что получилось. Вот такие крышечки. Вот, садятся они у нас свободно, с небольшим люфтом. Вот такие вот корпуса у нас, да, вышли. Значит, теперь, ребята, у нас вот эти крышечки надо покрыть специальным материалом. Я обычно пользуюсь вот такой вот штукой. На стройке она используется. И называется она Damp Proof Course по-английски. Вот, как перевести? Ну, это что-то типа защитного слоя против влаги. То есть вот как-то так. Значит, где она ставится? Она ставится между вот фундаментом и стенами, чтобы влага из фундамента не поднималась в стены. Вот, я не знаю, если кто-то живет там или в Великобритании, или в Ирландии, как я, то вот эта вот штука, она продается во всех строительных магазинах. Но, в принципе, можете не заморачиваться. Эта штука легко заменяется обычным пластиком. Можете даже в несколько слоев там сложить обычный полиэтилен. Вот, да хоть обычный даже полиэтиленовый мусорный мешок взять, натянуть и пробить там этим степлером. Вот, и будет у вас все в порядке. Все, ребята, я же буду пользоваться вот этим материалом. Сейчас я вам покажу, как я его натягиваю. Вот, и уже практически проект будет закончен. Так, ребята, воспользуюсь вот таким вот степлером. И вот такие вот скрепочки идут к этому степлеру. Нужен будет еще нож и молоток на всякий случай, если надо будет добивать. Все, ребята, вот так вот она перетянута. Так будет выглядеть. Все аналогично делаем со всеми остальными. Так, ребята, все, подходит к концу наш проект. Вот что у нас получилось. У нас вышли такие 3 ловушки. Такие крышечки. Ну, в общем,
Вот так она выглядит внутри. Вот, осталось только покрасить. И кто хочет, может еще сделать ножки для ловушки. На этих 3 ловушках я не делаю ножки. Вот, кто смотрит мои видео, у меня там есть видео, где пчелы построили гнезда не внутри ловушки, а прям снизу. Такую бороду там, в общем, отстроили. Соты, такая борода висела. Вот, и один из подписчиков мне сказал, что это, наверное, из-за того, что стоят ножки. В общем, будем экспериментировать. Вот на этих ловушках не ставлю ножки, и посмотрим. Вот, ну, хотя, я не знаю, может, конечно, причина и не в этом. Потому что у меня там много ловушек, и только там где-то 3 или 4 из них вот имеют такие проблемы. Я думаю, что там пчелы уже оставили какие-то метки на самих ловушках, и поэтому из года в год пчелы, которые прививаются, вот тянут соты именно под ловушкой. Как такие улики, ой, как такие ловушки снимать. У меня есть видео за прошлый сезон. Там я подробно показал, как это делать. Не смотрите, там у меня есть видео где-то там 2 сезона. Я там первый раз столкнулся с этой проблемой. В общем, или позапрошлый, по-моему, год. Там я первый раз столкнулся с этой проблемой. Очень некорректно я там снял этих пчел. В общем, вот то видео не смотрите, или смотрите, но так не делайте. Вот, а прошлогоднее видео можете посмотреть, там все подробненько я рассказал. Так, еще раз, ребята, проект, на него где-то мы потратили где-то часа 3. Это с учетом того, что я там готовил эту камеру. Штатив этот постоянно там перетаскивал. Вот, поиск материалов подходящих. Вот, ну, можно было бы побыстрее сделать. Ну, часа 3, в общем, потрачено. Вот. Соответственно, это при наличии всех инструментов. Инструмент я вам показал, каким я пользовался. Вот, по материалам и расходникам тоже рассказал и показал. В общем, у кого-то будут, если вопросы, ребята, обращайтесь, отвечу. Вот. И, в принципе, все. Мира добра, ребята. Удачного сезона рыболовного. Вот. И будет еще видео, как я готовлю свои ловушки к выставлению. То есть там будет интересно, ребята. Расскажу, покажу. В общем, там есть некоторые нюансы и хитрости. Все. Всем пока.